Глава 6. Антисистемы в этногенезе. Сфера мысли в этногенезе. Ознакомившись с первыми двумя фазами этногенеза, подъема и перегрева, мы можем сделать предварительный, но важный вывод. В фазе подъема складывается, а в акматической фазе кристаллизуется оригинальный для каждого случая стереотип не только поведения, но и мировосприятия и мироосмысления. То, что мы называем культурным типом. Разумеется, и здесь не обходится без пассионарности, так как для того, чтобы выработать новую, ни на что не похожую систему взглядов и воззрений, нужны огромные затраты пассионарной энергии, пожалуй, не меньше, чем для освободительных и завоевательных войн. А если уж мы затронули вопрос взаимовлияния культуры, творения рук человеческих, и этногенеза, феномена природы, имеет смысл остановиться на этом вопросе подробнее. Надо сказать, что культура для этнолога не предмет, а инструмент исследования, но инструмент крайне необходимый. Ведь культура — это как раз то, что мы можем изучить, это то, что лежит на поверхности. Очень сильно сказывается на культуре временной момент, момент памяти, памяти генетической, памяти традиционной, памяти прежних культур, то есть наличие в новой культуре рудиментов, которые были для созданной заново культурной системы субстратами, исходными элементами. Этот тезис звучит довольно маловразумительно, когда его формулируешь абстрактно, но сейчас мы перейдем к конкретным примерам и увидим, что все это реально. То, что мы уделили такое большое внимание возрастам этноса, то есть фазам этногенеза, позволяет нам своим методом исследовать древние культуры, начальные фазы которых источниками не освещены и историкам фактически неизвестны. Но акматические фазы, как правило, освещены достаточно, а поскольку мы знаем, что акматическая фаза наступает примерно через 150 лет после начала явного подъема, то мы можем сделать вывод, что пассионарный толчок произошел там за 300 лет, учитывая инкубационный период до зафиксированной акматической фазы. В древнем мире известны 4 культуры, относящиеся к VI-V векам до нашей эры. Акматические фазы этносов, создавших эти культуры, изучены достаточно хорошо. Места обитания этих этносов расположены по 30-й параллели и охватывают Грецию, Северную Персию, Индию и Средний Китай. Очевидно, на этой полосе где-то на рубеже IX-VIII веков до нашей эры был пассионарный толчок. Что происходило в это время в этих странах, никто толком не знает. Есть догадки, отрывочные сведения, легенды. А вот что касается VI-V веков до нашей эры, то тут мы знаем уже много. Если мы возьмем 4 основных очага: Элладу с областями ионийской культуры, Иран с Мидией и прилегающими областями Бактрии, Бенгалию, которая лежит, правда, немножко южнее, чем Иран, но, с другой стороны, в пределах допуска, и Центральный Китай, то мы увидим, что здесь в одно и то же время, в VI-V веках до нашей эры, существуют 4 большие, хорошо изученные культуры. Это классическая Греция с ее классической философией, ахеменидская монархия с ее новым культурным достижением, маздеизмом, антагонистическим дуализмом. В Индии это эпоха Будды и его проповеди, в Китае в пределах допуска это Конфуций и Лао Цзы. Все 4 перечисленных региона отличаются одной общей чертой. Здесь возникают философские системы настолько остроумные, настолько логичные, настолько увлекательные, что влияние их в той или иной степени доходит до нашего времени. Все авторы тоже хорошо известны. Им уделяют огромное внимание. Их изучают, с ними спорят, но как они не похожи друг на друга? Эллада. Когда древние эллины заинтересовались проблемами мироздания, бытия и места человека в нем, они обратили внимание прежде всего на природу.
Это были натурфилософы, которых интересовало, как устроен мир. Первый из греческих мудрецов Фалес Милецкий считал, что вода – источник всего живого, и что все полно демонов, то есть мир – это не костная материя, а живые существа, которые между собой взаимодействуют. Остроумная система увлекательная. И земля – живой организм, и скалы, и утесы, и моря, и горы, и долины – все полно жизнью, но не похожей на нашу, которую мы просто не можем распознать. Его младший современник Анаксимандр объявил, что в основе всего лежит апейрон – беспредельность. Анаксагор, тоже их современник, предположил, что в основе всего лежит эфир – очень тонкий газ. Гераклит сделал еще шаг. Он предположил, что вообще нет никаких вещей. Это все обман чувств, обман зрения. На самом деле есть только процессы. Никто не может вступить дважды в один и тот же поток, и к смертной сущности никто не прикоснется дважды. Это, пожалуй, близко к нашему современному диалектическому подходу, хотя другой тезис Гераклита, логически вытекающий из предыдущего, воспринимается в наше время без симпатии. Война – отец и царь всего живущего. Война сделала одних людей богами, других смертными и рабами. В самом деле, если мир – живой процесс, то естественно, что столкновение и пересечение потоков жизни должно выявляться как борьба, война. Так что с его гераклитовской точки зрения этот вывод логичный. Иная концепция мироздания была разработана Пифагором, жившим на Западе, в Кротоне, Южная Италия. Пифагор предположил, что в основе мира лежит абстракция – число. Но как ни отличны эти учения, важно, что для всех греков было характерно стремление узнать, а что же такое мир, который нас окружает. Им и в голову не приходило, что можно интересоваться чем-нибудь другим. Иран и Туран. В отличие от греков, персов мало интересовала натурфилософия. Им интересно было другое. Где друзья и где враги? Что считать добром, а что злом? Извечна ли вражда? Здесь Зердушт, я произношу по-новоперсидски, по-древнеперсидски будет Заратуштра. Уроженец города Бальха, это на самом востоке Ирана, объявил, что дело не в том, чтобы разобраться, из чего состоит мир. Это каждый сам видит. Есть реки, горы, леса, пустыни, скот, храбрые воины. Дело в разнице между днем и ночью, светом и мраком. Облег он это в замечательную философскую концепцию, ставшую основой многих видов дуализма. По древнеарийским воззрениям, характерным и для персов, и для индусов, и для эллинов, и для скандинавов, и для славян, для всех древних арийцев, было 3 поколения богов, то есть 3 эпохи космического становления. Первое поколение – это Уран, то есть космос, стабильное пространство, заполненное вещами. В эпоху Урана все было в полном порядке, никто никуда не двигался, ибо не было времени, не было и движения. Движение пришло на смену этой эпохи в век Сатурна или Хроноса, то есть когда появилось время. Сатурн, как известно, изуродовал своего отца Урана, заключил его в темницу и начал свирепствовать, все изменяя. Мир превратился в вертящийся калейдоскоп, в котором ничто не может удержаться надолго. Тогда стали появляться чудовищные изменчивые формы гиганты. Греки считали гигантов чем-то совершенно омерзительным, и индусы также считали, а вот Зердушт решил, что те, которых индусы называли асурами, а греки гигантами или титанами, это и есть Амешаспента, лучшие помощники светлого божества. И на этом он остановился. Это был переворот в мировоззрении. Ведь греки, например, тоже верили в гигантов, но поклонялись они третьему началу, персонифицированному в виде Зевса, то есть бога. Зеус и Деус — это одно и то же, Зе в Д переходит. Сила Зевса была в электричестве, молнии. Зевс победил Сатурна, заключил его в какую-то пещеру и навел порядок.
Он установил власть олимпийских богов, которые с тех пор постоянно воюют с гигантами, так как гиганты все время нападают на них. Точно такая же мифологема существует и в Индии, где тоже уважают Дева. Дев, Деус — это одно и то же. Боги воюют с асурами, а асуры стремятся победить богов, но все время терпят поражение. Однако, потерпев поражение, немедленно реорганизуются и опять бросаются на богов, и так бесконечно. Нам важно отметить здесь, что и эллины, и древние индусы стояли на стороне богов, а Зердушт предложил стать на сторону гигантов и, следовательно, считать богов дьяволами, хотя по-персидски они называются также Дев на староперсидском и Див на новоперсидском. Таким образом, Бог превратился в дьявола. Див, как это все знают теперь, просто черт. Так вот, в V веке до нашей эры Зердушту удалось победить своих противников. Он уговорил Ксеркса издать антидевовскую надпись и запретить почитание девов в своем государстве. Исключение было сделано только для двух бывших богов, для прекрасной Анахиты, уж очень ее полюбили персы, поэтому поклоняться ей разрешили. Это богиня любви и плодородия. И для Митры. О Митре надо сказать особо. Митра считался братом Урана, Варуны по-индийски, то есть космоса. Митра тоже космическое божество. Солнце — это только глаз Митры, однако Митра имел узкое назначение. Так как в древние времена война была постоянным занятием, которое изредка прерывалось периодами мира, то мир скреплялся клятвой. Во время войны обманы всякого рода дезинформации противника считались разрешенными, но то и война, не будь лопухом. А вот клятву надо было беречь. И раз мир заключен, то уж извините, никого обманывать и убивать нельзя. А так как клятвы, случалось, нарушали и в те времена, то Митра получил узкую специализацию – охранять клятвы и наказывать клятвопреступников, то есть он боролся против предателей. И дело это было весьма актуальным по тем временам, да и для более поздних времен тоже, поэтому культ Митры уцелел даже после реформ Зердушта. Уж очень важно было иметь гарантию спокойного существования, подтвержденного договором, и знать, что договор будет соблюдаться. Митра не требовал специального поклонения. Он был для верных и неверных. Он охранял любые клятвы, наказывал любых клятвопреступников. И Зердушт тоже в основу нового мировоззрения положил дуализм, борьбу света и тьмы, светлого Ормузда и темного Аримана. Но Ормузд был богом только персов, которые были допущены к таинствам поклонения огню, солнцу и всем видам света, а аримановцами считались все остальные, в том числе почти все наши азиаты и парфяне. И если у иранцев священным животным была собака, то туранцы почитали змей, а Митра был для всех. Хотя и митраизм был системой строго дуалистической, и только в этом смысле сходен с зороастризмом. Литература по митраизму громадна, известный и описанный иранский, киликийский и римский митраизм. Митраизм был главным соперником христианства в первом тысячелетии нашей эры. Восточный вариант митраизма обнаружен у тибетцев и монголов. Тибет. Митраистическая система распространилась по Тибету, Монголии, Восточной Сибири, по всей Центральной Азии. Врагом Митры, его другое название «Бог Белый Свет», был демон Длинные Руки. В персидских текстах название этого демона не сохранилось, это тибетское название. Демон Длинные Руки, вождь целого полчища демонов, это обман. Обман — это то противоестественное, чего нет и не должно быть в мире. Животные не обманывают друг друга. Они смело убивают, охотятся друг на друга, едят друг друга, но они никого не предают и не обманывают. Они не злоупотребляют доверием. Обман — это то, что приходит через человека. Это то зло, с которым борется Митра. Таким образом, мы видим вторую систему дуализма, распространившуюся за пределами Ирана. В Иране восторжествовал зороастризм, за его пределами религия, почитавшая бога белого света, сохранившаяся в Тибете до XX века под названием религии Бон.
Последние бонцы бежали из Тибета в 1949 году. Сначала в Индию, потом в Норвегию, а сейчас поселились даже в Швейцарии. В Индии им жарко показалось, они привыкли там, где горы. Так как это были интеллигенты, работать грузчиками им было тяжело, то они начали издавать и продавать свои бонские древние книги тибетологам. На это существовали, хотя и скудно. А западные тибетологи покупали эти книги и меняли на наши советские издания. Так концепция Бона получила известность в советской литературе. Таким образом, в Ленинград попала карта легендарной страны Шамбала и карта мира, включавшая Америку. Оказалось, что Шамбала не мистическая область злых богатырей, а селевкидское царство в Сирии и Иране во II веке до нашей эры. Как мы видим, и задачи, и постановка вопросов в ирано-туранском и в эллинском культурных мирах были диаметрально противоположны. Их интересовали разные вещи. Индия. Возвратимся теперь к Индии и посмотрим, что тогда интересовало индусов. Оказывается, индусов очень мало волновало то, как устроен мир и кто их друзья, а кто враги, свет-тьма. Они смирились с тем, что какие-нибудь враги все равно придут и их убьют. Сопротивляться они в это время уже не умели. Поэтому их интересовало только, как спасти свою душу и обеспечить ей приличное воплощение после неизбежной близкой смерти. Здесь верили в переселение душ, считали, что душа хорошего человека после смерти воплотится в человеческом теле, а если он был грешным, его душа воплотится в теле крокодила, что, конечно, уже менее приятно, или в теле асура, или дева. Это лучше. А если в теле воздушного берита, беса или подземного демона, то это совсем плохо. Так вот и вопрос, какие принять меры, чтобы обеспечить себе перерождение в тело человека? И имеет ли это смысл? В это время здесь уже были йоги, брамины, отшельники, аскеты, и всем этим очень заинтересовался гениальный мальчик, сын княжеского кшатрия, рода Шакья. Звали его Сиддхартха или Шиддхартха. Он обошел всех мудрецов-учителей, не удовлетворился их учениями и создал свое собственное. Учение его было до крайности простым в начале и стало невероятно сложным через 2000 лет. Заключалось оно в том, что у людей есть желания, которые порождают при неудовлетворенности страдания, а страдания ведут к смерти, к новым воплощениям и новым страданиям. Следовательно, для того, чтобы избавиться от страданий, надо ничего не желать, и тогда избегнешь и страданий, и смерти. Он сложил ноги калачиком, сел под пальму и стал ничего не желать. Но это оказалось дьявольски трудно. Говорят, что ему это все-таки удалось, и тогда он начал других учить, как это делать, и сотворил 12 чудес, потому что демон Мара, не демон длинные руки, а демон Мара, то есть иллюзия, насылал на него всяких чудовищ, например, бешеного слона, блудницу, немедленное вступление в нирвану с отказом от проповеди и тому подобное. Но он с этим справился и стал Буддой, то есть совершенным. Гораздо труднее ему было справиться со своими ближайшими учениками. Один из них, Девадатта, усвоив учение, решил сделать побольше. Он ввел наряду с отречением от желаний строгий аскетизм. Сам Будда считал, что человек должен для спасения не страдать ни в коем случае, то есть получать достаточно пищи, и у него была чашечка, куда ему клали рис или овощи, заправленные постным маслом. Он питался одной такой чашечкой в день. Если с постным маслом, да еще хорошим, то этого действительно достаточно. Будда запрещал прикасаться к золоту, серебру и женщинам, ибо это соблазны, распаляющие желания. А Девадатта сказал: «Нет, мы еще и поголодать можем», и это было уже искушение. Это было уже ни к чему. Хоть ты и можешь перенести голод, но зачем? Это же влечет страдания. Аскетизм категорически противопоказан идее Будды.
И поэтому община Будды раскололась еще при его жизни, но многие все-таки слушали, что он говорит. Дамы знатно его приглашали к себе из любопытства. «Ладно, не прикасайся», — говорили они, — «но ты и нам хоть что-нибудь расскажи». Давали ему взносы на общину. Сам он ни к чему не прикасался, но ученики брали и использовали на благо дела. Учил Будда многих, так что после него осталась довольно большая память, но ни одного записанного текста. Не публиковали его при жизни. Кончилось все это для него печально, потому что хотя он и построил свою систему абсолютно логически и, казалось бы, непререкаемо, и действительно не впадал, видимо, ни в какие соблазны, тем не менее судьба уготовила ему такое искушение, от которого он не мог удержаться — сострадание. Пока он сидел под пальмой и пользовался уважением всей Бенгалии, соседнее племя напало на княжество Шакья и перебило всех его родственников. Ему об этом сообщили, и 80-летний старик, самый уважаемый в Индии человек, пошел с палочкой по саду, в котором играл ребенком, по дворцу, где его воспитывали, и везде лежали его родственники, его слуги, его друзья, разрубленные пополам, искалеченные, изувеченные. Все было залито кровью. Он мимо всего этого прошел, но не смог остаться равнодушным и вошел в нирвану. Что такое нирвана? Нирвана — это понятие, которое невозможно на Западе, вследствие логического закона исключенного третьего. У нас 3 закона логики: закон тождества, закон противоречия и закон исключенного третьего, основной. Согласно последнему закону, нет ничего такого, что могло бы быть одновременно и А, и не А. Например, любая данная вещь либо существует, либо не существует, третьего не дано. Так вот, нирвана исключает этот закон. Нахождение в нирване означает одновременно и существование, и несуществование. У индусов своя логика. По-нашему, вошел в нирвану, значит скончался. Но по буддийским учениям Будда не умер, а только переменил место своего обитания, модус своего состояния. Из сансары, вечно двигающегося мира, он перешел в нирвану и там сейчас обитает. Это значит, что он ничего не знает, ничего не видит, ничего не слышит, ничего не хочет. Он находится в вечном покое. Он несчастлив, и он не несчастлив, потому что счастье и несчастье — понятия относительные, а ничего относительного в нирване нет. В общем, что он есть, что его нет, совершенно одинаково. Сохранилось только его учение и память. Потом его учение восстанавливалось по памяти 3 века спустя. Передача шла из уст в уста, наконец все это было записано, и получился первый источник, называемый Трипитака. 3 корзины текста, то есть 3 корзины мемуаров. Я читал мемуары, которые писали по поводу моей покойной матери, и могу оценить, как врут мемуаристы. Я думаю, что Будда не исключение, про него тоже врали, но тем не менее 3 корзины мемуаров — это первичный источник, датируемый 3 веком до нашей эры. Сам Будда скончался в V веке, то есть примерно за 250 лет до того, как эти мемуары были опубликованы. Факт тот, что буддизм широко распространился в Индии. Как видим, там сама постановка вопросов, цели, задачи — все было совершенно отличным и от персидского, и от эллинского направления развития культуры. Сказать, что Будда был религиозным человеком или антирелигиозным, нельзя, хотя он, конечно, признавал, что есть девы, боги. Это, мол, каждый понимает, но молиться он им не рекомендовал, потому что они существа хотя и не вечные, но долговечные, довольно могущественные, а чего им, собственно, молиться? Однажды какая-то старушка спросила его: «Учитель, я привыкла молиться Индре, могу я этим путем добиться спасения?» Он говорит: «Да, бабушка, молись Индре, этим путем ты тоже придешь к спасению». То есть ему это было, в общем-то, безразлично. И когда его спрашивали, как устроен мир, то он отвечал вопросом на вопрос: а какого цвета волосы ребенка не рожавшей женщины? Ему говорили: «Учитель, что ты глупости спрашиваешь? Раз она не родила, значит, нет ребенка, нет волос и нет цвета». «Так вот, — говорит он, — и мира нет. Что же вы глупости спрашиваете? То, что вам кажется, — это обман чувств». А что же есть?
Что он тут отвечал, этого я вам не могу сказать. Да и никто не знает, но впоследствии выяснилось по трудам последующих буддистов, что есть поток дарм. Дарма — это слово, имеющее 47 значений. Но в данном случае нужно предпочесть одно из них, один из нюансов. Дарма — квант закономерности. Это не материальный атом, это не платоновская идея, нет. В мире существуют причинно-следственные связи, которые квантуются. Каким образом? Я объяснить не могу. Я сообщаю, что так в учении. Квант закономерности называется дармой. Еще дарма значит закон. И вот дармы сталкиваются, иногда образуют сканды. А сканды в сочетании по нескольку сканд образуют душу человека. И душа эта может либо достичь нирваны, либо не достичь. Потому что если она сильно нагрешила, то она разваливается на свои составные части и теряет индивидуальность. Индивидуальность души — это сочетание сканд, а если нет сочетания, тогда нет и души. Душа нагрешившего человека рассыпается, как у Пергюнта. Пергюнт — герой пьесы Ибсена, которому сообщили, что его душу пустят на переплавку, потому что он очень подло себя вел. Поэтому важно достигнуть совершенства, а совершенство можно достигнуть только одним способом — через человеческое существование, ибо девы, боги, не могут достигнуть совершенства. Им и без того хорошо, они долго живут и поэтому не эволюционируют. Совершенства не могут достичь и асуры, которые слишком заняты тем, что готовятся к войне с богами. А после очередного поражения опять готовятся, так что им просто некогда заниматься совершенствованием. Животные? Они неразумны и не знают, что нужно стремиться к совершенству. Демоны, живущие в преддверии ада, прета или бириты, все время голодны. Их изображают так: большущая голова и маленький ротик диаметром с булавку, тонкая шея, огромное пузище, крохотные ножки и ручки. Конечно, такой демон не может насытить свое брюхо через столь маленький рот, поэтому он страдает от голода. А если сосет что-нибудь питательное, кровь своих жертв, например, то она из него выходит огнем, и поэтому он очень недоволен. Но и это еще ничего, а в подземельях ада живут таму. Про тех ничего сказать нельзя, разве лишь то, что им уж совсем плохо, еще хуже, чем беритам. И если они так страдают, где уж им совершенствоваться? Совершенствоваться может только человек. Смысл жизни в том, чтобы совершенствоваться через ряд перерождений, стать святым и, наконец, попасть в нирвану. Чрезвычайно труднодостижимая цель. Но если бы Эллину или Персу или нам с вами предложили попасть в нирвану, чтобы там мы ничего не желали, ничего не делали, не имели возможности ничего предпринять, никому помочь и вообще не могли бы даже услышать просьбу о помощи, так мы бы, пожалуй, не пожелали такого величественного конца. А индусам это почему-то нравилось, китайцам же нет. Китай. Китайцы создали два учения, совершенно не похожие на три мною перечисленные. Китай в VIII и VII веках до нашей эры был расколот на большое количество государств. Нельзя сказать, на какое точно, потому что в каждом столетии и даже десятилетии будет свое деление. Они все время воевали, беспощадно уничтожали друг друга, стремясь овладеть землями и богатством соседей. Причем они стремились не покорить людей, нет, они убивали их и заселяли освобожденные земли своими потомками. Это безобразие продолжалось у них с VIII по III век до нашей эры. И даже выражение было «вырезать город», то есть убить всех, включая детей, а потом своими детьми населить страну. Детей у китайцев женщины рожали ежегодно, и каждая женщина производила, следовательно, 15-20 детей. А в благодатном климате кормить их было чем. Болезней особых тоже не возникало, и интенсивное размножение невольно стимулировало и массовое уничтожение соседей.
Но жить в таком кошмаре было все-таки трудно, и поэтому стали обсуждаться идеи выхода из такой постоянной тотальной братоубийственной войны. И в VII-VI веках до нашей эры появились два идеолога. Один из них Кун Цзы, которого стали называть Конфуцзы. Фу – это выражение уважения к нему. Конфуций. Другой, его младший современник, Лао Цзы, который был у князя библиотекарем, а потом ушел в пустыню. Конфуций сказал, что кругом делается много безобразий, но это потому, что люди необразованны, надо их обучить, надо ввести просвещение, научить людей чувству долга, и тогда они будут вести себя прилично. Конфуций ввел 3 категории долга. Высший долг по отношению к родственникам, второй долг ниже рангом по отношению к общине, третий еще ниже по отношению к государству. То есть интересы родственников надо ставить выше интересов и общины, и государства. Например, рассказывают, что какой-то старикан занялся кражей не то овец, не то ослов, а сын на него донес. Так Конфуций его за это осудил. Он сказал, конечно, нехорошо, что старик крал у своих соседей, у своей общины, но сын должен был уговорить старика, чтобы тот вернул краденое и вообще перестал бы этим заниматься, но нельзя доносить на отца. А если община страдала от какого-нибудь князя или вана, то надо было интересами общины руководствоваться в первую очередь. Главной своей задачей Конфуций считал научить ванов, как правильно себя вести, как соблюдать церемониалы и обычаи, как управлять государством и как отражать иноземцев, которых было очень много и которые китайцам тоже жизни не давали. Как это воспринимали ваны, средние между царем и князем, можно понять. Каждый человек, особенно начальник, терпеть не может, чтобы его учили, и поэтому Конфуцию все время приходилось бегать от одного князя к другому. Но бегал он вместе со своими учениками, везде оставлял свои труды, рассеивая их по Китаю в огромном количестве, создал школу. И конфуцианство просуществовало вплоть до середины XX века, пока Мао его совсем не запретил. А Лао Цзы пошел совсем по другому пути. Он считал, что все установления человеческие – дрянь, что надо подражать природе, надо идти в гору, а гор там было много, и все они были лесистые, климат теплый, снег южнее хребта Цинлин не выпадает вообще. И жить там, подражая животным и вольным птицам, изучать законы Вселенной. Надо стараться понять, как меняется погода и как вызывать дождь, когда нужно. Магия. Надо понять, как будущее сменяет прошедшее, то есть научиться гадать. Надо изучить человеческий организм, чтобы уметь лечить его. Надо наблюдать, как растут растения, изучать животных. То есть Лао Цзы горячо рекомендовал заняться естественными науками. А мир он представлял как дао. Дао – это то, что существует, и то, что не существует. Откровенно говоря, я долгое время, сколько не читал всякую литературу, не мог понять, что такое дао. Но когда стал общаться с китайцами, то все-таки кое-что понял. Они мне объяснили, и я нутром почувствовал. Дао – это Вселенная с диаметром в бесконечность, которая то сокращается до точки, то опять расширяется. И все существа, и все люди – через ряд перерождений, согласно даосской системе, существуют, а потом исчезают, а потом при новом расширении возникают заново. Вот такая пульсирующая вселенная и есть дао. Понятнее объяснить не могу. А у Конфуция все понятно. Когда его спрашивали, есть ли Бог или бессмертие, он говорил, а это не важно, это несущественно, и не о том надо думать, не тем надо заниматься. А как устроен мир и природа, тоже не важно. Важно знать, как себя вести в данной жизни. Третий параметр – энергия. Итак, 4 очага культурного творчества в полосе одного пассионарного толчка дали не только разные решения, но и разные постановки вопросов. Объяснить это исключительно влиянием ландшафта и естественными потребностями я не могу.
Вероятно, строгое доказательство теоремы Пифагора и китайцам бы не повредило, хотя они и без этого умели строить прямые углы на земле и здания воздвигали четырехугольной формы. Каким они это способом делали, тем ли как Пифагор или другим, это, в общем-то, несущественно. Главное, что умели. Но математические обобщения им были ни к чему, так же, как гераклитовское учение об огне и постоянном перерождении. А греки, напротив, были совершенно равнодушны к проблемам этики. Они сочли бы нахальством, если бы кто-то вдруг вздумал учить их, как вести себя по отношению к родителям, к своему городу и какому-то большому государству. Они бы сказали: да это мы и сами знаем, у нас законов хватает, отойдите, пожалуйста, гражданин, не мешайте нам думать о мироздании. За счет чего такие различия? Дело в том, что на процесс создания этноса или суперэтноса влияют пространство и время, причем не в мистическом смысле, а во вполне реальном. Пространство – это окружение, ландшафтное и этническое. Ландшафтное окружение влияет на формы хозяйства, уклад данного этноса, определяет его возможности, перспективы. Этническое окружение, связи с соседями, дружеские или враждебные, весьма и весьма влияет на характер создаваемой культуры. Единственное, что мы знаем о времени, это то, что оно необратимо. Время – это фаза этногенеза и этнического окружения, определяющие варианты этнических контактов с ним. Кроме того, уровень научно-технического прогресса, свойственный данной эпохе, тоже оказывает свое влияние в рамках фактора времени, позволяя заимствовать уже имеющиеся технические достижения при создании новой культурной традиции. Но кроме времени и пространства есть и третий компонент – энергия. В энергетическом аспекте этногенез является источником культуры. Почему? Объясняю. Этногенез идет за счет пассионарности. Именно эта энергия, пассионарность, и растрачивается в процессе этногенеза. Она уходит на создание культурных ценностей и политическую деятельность, управление государством и написание книг, ваяние скульптур и территориальную экспансию, синтез новых идеологических концепций и строительство городов. Любой такой труд требует усилий сверх тех, что необходимы для обеспечения нормального существования человека в равновесии с природой, а значит, без пассионарности ее носителей, вкладывающих свою избыточную энергию в культурное и политическое развитие своей системы, никакой культуры, никакой политики просто не существовало бы. Не было бы ни храбрых воинов, ни жаждущих знаний ученых, ни религиозных фанатиков, ни отважных путешественников. И ни один этнос в своем развитии не вышел бы за рамки гомеостаза, в котором жили бы в полном довольстве с собой и окружением трудолюбивые обыватели. К счастью, дело обстоит иначе, и мы можем надеяться, что на наш век хватит и радостей, и неприятностей, связанных с этногенезом и культурой. Однако всякая энергия имеет два полюса, и пассионарная энергия, биохимическая, не исключение. На этногенезе биполярность сказывается тем, что поведенческая доминанта может быть направлена в сторону усложнения систем, то есть созидания или упрощения их. Эта биполярность четко прослеживается не столько в зоологии, сколько в истории человечества и его культуры. Это происходит потому, что мы знаем историю культуры много подробнее и обстоятельнее, чем историю происхождения и исчезновения видов. Кроме того, в истории мы можем применять абсолютную хронологию, в то время как в зоологии хронология относительная. То есть зоолог знает, что было раньше, что позже, но насколько точно сказать не может. Для определения направления доминанты нужен исключительно чуткий прибор, и таковым является история мировоззрений и философских учений, о положительном значении коих мы уже говорили. Но наряду с ними встречаются жизнеотрицающие системы, которые мы вправе называть отрицательными. Казалось бы, что такие самоубийственные идеи не могут оказать воздействие на здоровые коллективы, многочисленные популяции, крепко слаженные этносы, однако могут и оказывают.
Это происходит в тех случаях, когда столкновение этносов с различной комплементарностью насильственно связывает их в одну химерную целостность, которая всегда бывает неустойчивой. Вот в реалах столкновений этносов, где поведенческие стереотипы неприемлемы для обеих сторон, повседневная жизнь теряет свою повседневную обязательную целеустремленность, и люди начинают метаться в поисках смысла жизни, которого они никогда не находят. И вот тут-то возникают философские концепции, отрицающие благость человеческой жизни и смерти, то есть диалектического развития. Антипод материалистической диалектики – это антисистема, то есть упрощающаяся система. Лимитом упрощения является вакуум. И сейчас мы перейдем к примерам, иллюстрирующим правомерность этого соображения. В начале нашей эры в Средиземноморье, когда мысль была раскована от предрассудков, осыпавшихся как шелуха при контакте эллинского, иудейского и персидского мировосприятий, люди излагали свои соображения без обиняков. В III-IV веках нашей эры эти концепции кристаллизовались в несколько систем: гностицизм, талмудический иудаизм, христианство, зороастризм. Все они заслуживают специального описания, которое мы отложим, чтобы не отвлекаться от главного – уяснения принципа биполярности. Этот принцип дошел до нашего времени и сформулирован уже в XX веке двумя поэтами, стоявшими по отношению к биосфере на двух противоположных позициях. Поскольку нам здесь нужна не история проблемы, а уяснение принципа классификации, ограничимся двумя наглядными примерами. Первая позиция – мироотрицание. Ладейников прислушался, над садом шел смутный шорох тысячи смертей. Природа, обернувшаяся адом, свои дела вершила без затей. Жук ел траву, жука клевала птица, хорек пил мозг из птичьей головы, и страхом перекошенные лица ночных существ смотрели из травы. Так вот она, гармония природы, так вот они, ночные голоса. На безднах мук сияют наши воды, на безднах горя высятся леса. Природа вековечная давильня объединяла смерть и бытие в один клубок, но мысль была бессильна соединить два таинства ее. Николай Заболоцкий. В этих прекрасных стихах, как в фокусе линзы телескопа, соединены взгляды гностиков, манихеев, альбегойцев, карматов, махаенистов, короче, всех, кто считал материю злом, а мир поприщем для страданий. Вторая позиция – мироутверждение. С сотворения мира стократы, умирая, менялся прах. Этот камень рычал когда-то, этот плющ парил в облаках. Убивая и воскрешая, набухать вселенской душой, в этом воля земли святая, непонятная ей самой. Николай Гумилев. Сходство позиций только в одном – иррациональности отношения персоны, человека или животного, к биосфере. Остальное диаметрально противоположно, как в средние века и, видимо, до нашей эры. В первой позиции стремление заменить дискретные системы, биоценоз, на жесткие. И снится мне железный вал турбины, которые по логике развития превратят живое вещество в костное. Костное при термической реакции разложится до молекул, молекулы распадутся до атомов, из атомов выделятся реальные частицы, которые, аннигилируясь, превратятся в виртуальные. Лимит такого развития – вакуум. И наоборот, при усложнении систем, где жизнь и смерть идут рука об руку, возникает разнообразие, которое немедленно передается в психологическую сферу, создает искусство, поэзию, науку. Но, конечно, за все печали, радости и бредни придется отплатить непоправимой гибелью последней. Итак, этническая история имеет три параметра. Первый – соотношение каждого этноса с его вмещающим и
кормящим ландшафтом, причем утрата этого соотношения непоправима, упрощаются, а вернее искажаются и ландшафт, и культура этноса. Второй. Вспышка и последующая утрата пассионарности. Этногенез как энтропийный процесс. Третий. Выделение из этноса отдельных персон и консорций, сект, изменяющих стереотип поведения и отношения к природной среде на обратное. Идеал меняет знак. Идеал – далекий прогноз, желанная цель, формирующая психологическую доминанту не только на персональном, но и на популяционном уровне. Знак – либо усложнение, либо упрощение системы. Не смешивает с обывательскими понятиями «хорошо» и «дурно» и с умозрительными «прогресс» и «отсталость». Только в этом последнем параметре решающую роль играет свободная воля человека, обеспечивающая ему право выбора, но и подлежащая моральной и юридической оценке. Если некто желает стать преступником и злодеем, осуждение его уместно. В эти три формулы умещается вся теория, необходимая этнологии для объяснения, почему история народов и государств идет не прямо по пути прогресса, а зигзагами и частыми обрывами в никуда, и почему на фоне столь трагичном этносы существуют и радуются жизни. Невидимые нити. Истоки гностицизма. Никто не живет одиноко, даже если очень этого хочет. Невидимые нити связывают страны, обитатели которых никогда не видели друг друга. И, как ни называть эти связи, культурными, экономическими, политическими, военными, они нарушают течение этногенезов, создают зигзаги истории, порождают химеры и зачинают призраки систем, то есть антисистемы. Так обратим на них внимание, чтобы наше представление о ведущем сюжете исследования не было ни однобоким, ни неполноценным. Идеологические воздействия иного этноса на неподготовленных неофитов действуют подобно вирусным инфекциям, наркотикам, массовому алкоголизму. То, что на родине рассматривается как обратимое и несущественное отклонение от нормы, губит целые этносы, неподготовленные к сопротивлению чужим, завлекательным и опьяняющим идеям. К числу таких принадлежал гностицизм как логика жизнеотрицания. Бывают эпохи, когда людям жить легко, но очень противно. Именно таким был закат Римской империи. Но с рождением Византии появились цели и интерес к жизни. Как было уже сказано, византийский суперэтнос вылупился из яйца христианской общины, социальным обрамлением которой была церковная организация. Но в этом яйце таился и второй зародыш, так называемый гностицизм. Словом «гностицизм» мы определяем те течения христианской мысли, которые были не приняты церковью, восторжествовавшей несколько веков спустя. Это явление имеет свою предысторию. Александр Македонский, завоевав Персию с ее провинциями, Малой Азией, Сирией и Египтом, решил, что он создаст из эллинов и восточных людей единый грандиозный этнос. Для этого он даже переженил несколько сот своих офицеров-македонин на осиротевших дочерях погибших в войне персидских вельмож. Конечно, нового этноса не возникло. По приказу этноса явление природы не создашь. Как социальная система, его империя раскололась. Как этнический конгломерат, она превратилась в химеру. Пришлые греки и аборигены жили в одних и тех же городах, занимались теми же ремеслами и торговлей, развлекались в тех же кабаках, но упорно чуждались друг друга. Так в Александрии, столице Египта, где правили потомки одного из македонских полководцев Птолемеи, 50% населения составляли греки, 40% евреи и 10% все остальные, в том числе и египтяне. В это время впервые греко-римский мир получил возможность ознакомиться с текстом Библии. Птолемей, царь Египта, видел, что его философы никак не могут переспорить еврейских раввинов.
Философы пришли к Птолемею и говорят: мы никак не можем с ними спорить, потому что мы не знаем, что они доказывают. Мы опровергаем один их тезис, они говорят: да это вы не то опровергаете, и выдвигают совсем другой. Мы должны знать точно, что там написано, тогда будем спорить. Он говорит: ладно, я вам это сделаю. В одну ночь в Александрии было арестовано 72 раввина. Царь вышел к ним, когда их привели, и сказал короткую речь. Сейчас вам каждому будет дан экземпляр Библии, достаточное количество пергамента и письменных принадлежностей, и посадят вас в камеры-одиночки. Извольте перевести на греческий язык. Филологи мои проверят, и если будут несовпадения, я не буду разбираться, кто прав, кто виноват, а всех вас повешу, наберу новых и получу перевод. Но больше не пришлось никого сажать, перевод он получил. Раввинов отпустили по домам, и так получилась Библия Септуагинта, Библия 70 толковников, греческий перевод. Когда прочли греки ее, они за голову схватились. Как же по книге «Бытия» мир-то создан? Бог создал сначала весь мир, тварей и животных, потом человека Адама, потом из его ребра Еву и запретил им есть яблоки с дерева познания добра и зла. А змей соблазнил Еву, Ева Адама. Они скушали с запрещенного дерева яблоки и узнали, где добро, где зло, и тем самым вызвали гнев Бога, который их лишил рая. Греки отнеслись к этому так: самое главное для нас — познание, а еврейский Бог нам его запретил. Вот змей хороший, вот этот нам помог. И они начали почитать змея и осуждать этого самого, сотворившего мир, которого они называли ремесленником, демиургом. Это решили греки плохой, злой демон, а змей добрый. Представители этого течения богословской мысли назывались афиты, от греческого слова «офис» — змей. По этой логико-этнической системе в основе мира находится божественный свет и его премудрость. А злой и бездарный демон Ялдаваоф, которого евреи называют Яхве, создал Адама и Еву. Но он хотел, чтобы они остались невежественными, не понимающими разницу между добром и злом. Лишь благодаря помощи великодушного змея, посланца божественной премудрости, люди сбросили иго незнания сущности божественного начала. Ялдаваоф мстит им за освобождение и борется со змеем, символом знания и свободы. Он посылает потоп. Под этим символом понимаются низменные эмоции. Но премудрость, оросив светом Ноя и его род, спасает их. После этого Ялдаваофу удается подчинить себе группу людей, заключив договор с Авраамом и дав его потомкам закон через Моисея. Себя он называет Богом единым, но он лжет. На самом деле он просто второстепенный огненный демон, через которого говорили некоторые еврейские пророки. Другие же говорили от лица других демонов, не столь злых. Христа Ялдаваоф хотел погубить, но смог устроить только казнь человека, Иисуса, который затем воскрес и соединился с божественным Христом. Поклонники полноты. С более изящными и крайне усложненными системами выступили во II веке антиохиец Сатарнил, александриец Василит и его соотечественник Валентин, переехавший в Рим. Александрийские гностики представляли Бога высочайшим существом, заключенным в самом себе, и источником всякого бытия. Из него, подобно солнечным лучам, истекли второстепенные божественные существа эоны. Чем более отдалялись эоны от своего источника, тем слабее они становились. Все они в совокупности назывались плеромой или полнотой всего сущего. Вместе с плеромой существует грубая, безжизненная материя, не имеющая действительного бытия, только вид его. Она называется пустотой. Мир возник из соприкосновения и смешения этих двух стихий — плеромы и материи.
Самый крайний из эонов по слабости своей упал в материю и одушевил ее, благодаря чему образовался видимый мир. Противоположность божественного и материального стала причиной зла в людях и демонах. Эон, из-за которого возник мир, гностики называли демиургом, то есть ремесленником, и приравнивали к Богу Ветхого Завета. Они полагали, что он сделал мир халтурно, что он бы и рад освободить дух из уз материи, но сделать этого не умеет. Была также гипотеза, что он злобно противится помощи, которую могут ему оказать высшие эоны. Высочайшее божество постоянно заботится о жертвах демиурга, людских душах. Оно стремится поддержать в них мысль об их высоком происхождении и укрепить их в борьбе с материей. Для этой цели оно по временам сообщало людям, к тому способным, пророкам и философам, новые духовные элементы и, наконец, послало на землю первого эона в призрачном теле. Этот эон соединился при крещении с человеком Иисусом и показал людям путь обратно в Плерому. Раздраженный этим демиург, а по другим мнениям сатана, довел Иисуса до распятия. Небесный Христос оставил человека Иисуса на кресте и возвратился к верховному существу. Спасение души – это освобождение от материи через борьбу с ней. Еще была и антиохийская школа, где учил Сатарнил, тоже очень почтенный человек. Он говорил: «Нет, материя и дух первозданны, они всегда были, просто материя захватила часть духа и держит его. Конечно, вырываться надо, материя — это плохо, а дух — хорошо, но материя, вообще говоря, тоже существует наряду с духом». Из этой сатарниловской школы вышло учение персидского пророка Мани. Поклонники света. Манихейство. В Иране обстановка была несколько иной. Воинственные парфяне Скопиддага объединились со степными саками и выгнали македонин из Ирана. Их цари мужественно отстаивали свою землю от македонин и римлян, но обаянию эллинской культуры подчинились и они. В их столице, Ктизифоне, ставились трагедии Еврипида, шли диалоги о философии Платона, переводился на персидский язык Аристотель, и, соответственно, в этой химерной целостности, парфянской державе, расцвел гностицизм. В 224 году нашей эры князь из дома Сасана Арташир Папаган изгнал парфян из священной земли Ирана и восстановил учение Заратуштры. Но к участию в зороастрийском культе допускались только персы, а население Месопотамии принимало либо христианство, либо гностицизм. И вот на границе двух миров, эллинского и персидского, в Месопотамии родился исключительно тонкий, талантливый художник, каллиграф и писатель Мани. В поисках мудрости он ездил даже в Индию, а вернувшись на родину, проповедовал новые учения, в дальнейшем сыгравшие огромную роль в развитии культуры, истории и даже этногенеза. Заметим, что гностиками становились мечтатели, богоискатели, почти фантасты, стремившиеся, подобно античным философам, придумать связанную и непротиворечивую концепцию мироздания, включая в него добро и зло. Гностицизм — это не познание мира, а поэзия понятий, в которой главное место занимало неприятие действительности. Гностические системы были совершенно потрясающими по красоте, логичности, неожиданности, но они не имели никакого отношения к научной мысли, ничего не объясняли и не считали нужным объяснять, за одним исключением – учение Мани и его последователей. Манихеи объясняли людям, что такое зло. Мани проповедовал такую идею. Раньше свет и тьма были разделены между собой, и тьма была сплошная, но не одинаковая. Там были облака сгущенного мрака и разреженного мрака, и они двигались в беспорядке, в таком броуновском движении. И однажды, случайно, они подошли к границе света и попытались туда вторгнуться. Против них вышел первый человек. Первый человек
под которым надо понимать Ормузда, который стал бороться и не пускать облака мрака в обитель света. Облака напали на первого человека, облекли собой, разорвали его светлое тело на части, и частицы света это тело мучают. Это и есть мир, смесь мрака со светом. Надо добиться, чтобы эти частицы были освобождены, ради чего приходил сначала Христос, а потом Он, Мани, Утешитель. И вот Он учит, что нужно делать. Да, действительно, нужно вести себя очень аскетически, не есть и не убивать животных с теплой кровью. Лягушек и змей можно. Есть растительную пищу, воздерживаться от всякого рода плотских развлечений, потому что если женишься, это естественным образом оздоровляет твой организм, и он крепче держит душу. Но разрешались оргии с полным развратом, только чтобы было неизвестно, кто с кем, потому что это расшатывает организм и помогает душе освободиться. Система логичная. Самоубийство не помогает, потому что существует переселение душ из тела в тело. И если ты самоубьешься, то опять возродишься, и надо все начинать сначала. Поэтому надо добиться подлинной смерти, потерять вкус к жизни. Мани трагически погиб, казненный по проискам магов, зороастрийского духовенства, но его учение распространилось по всей Айкумении, от Китая до Тулузы, и везде встречало крайне враждебные отношения, потому что в нем отчетливо проявилась враждебность к живой природе, семье и творческой истории этносов, как порождением злого начала мрака. В сравнении с манихеями нельзя поставить даже маркионитов. Маркион и маркиониты. Большинство гностиков не стремилось распространять свое учение, ибо они считали его слишком сложным для восприятия невежественных людей, и их концепции гасли вместе с ними. Но в середине II века христианский мыслитель Маркион, опираясь на речь апостола Павла в Афинах о неведомом Боге, развил гностическую концепцию до такой степени, что она стала доступной широким массам христиан. Маркион происходил из Малой Азии, был очень учен. Сначала был торговцем, потом занялся филологией и написал большой трактат о Ветхом и Новом Заветах, где доказал очень квалифицированно, что Бог Ветхого и Бог Нового Завета – это разные боги, и что, следовательно, христианину поклоняться Ветхому Завету нельзя. А так как поклонение Богу Ветхого Завета вошло в обиход, то большая часть церковников его не приняла, но церковь разделилась на две части – маркионитов и противников Маркиона. Победили тогда во II веке маркиониты, но в III веке дуалистов одолели сторонники манизма. Маркиона объявили последователем сатаны и не признали его учения. Церковь его низвергла, а книгу его подвергли осторожному замалчиванию, самое страшное, что может быть для ученого. Просто на эту тему считалось неприличным говорить. Восстановил систему доказательств Маркиона только один немецкий ученый Доллингер, который из разных текстов собрал аргументы Маркиона, доказывающие, что Бог Нового и Бог Ветхого Завета – это разные боги, противостоящие один другому как добро и зло. Однако учение Маркиона все же не исчезло. Через сотни передач оно сохранилось на родине Маркиона в Малой Азии, и в IX веке преображенное, но еще узнаваемое, стало исповеданием павликиан от имени апостола Павла, выступивших на борьбу с византийским православием, причем они даже заключили союз с мусульманами. Павликиан нельзя считать христианами. Несмотря на то, что они не отвергали Евангелие, павликиане называли крест символом проклятия, ибо на нем был распят Христос, не принимали икон и обрядов, не признавали таинств крещения и причастия, и все материальное почитали злом. Будучи последовательными, павликиане активно боролись против церкви и власти, прихожан и подданных, сделав промыслом продажу пленных юношей и девушек арабам. Вместе с тем в числе павликиан встречалось множество попов, растрик и монахов, а также профессиональных военных. Удержать этих сектантов от зверств не могли даже их духовные руководители.
Жизнь брала свое, даже если лозунгом борьбы было отрицание жизни. И не стоит в этих убийствах винить Маркиона, филолога, показавшего принципиальное различие между Ветхим и Новым Заветами. В идеологическую основу антисистемы могла быть положена и другая концепция, как мы сейчас и покажем. Павликианство было разгромлено военной силой в 872 году, после чего пленных павликиан не казнили, а поместили на границе с Болгарией для несения службы пограничной охраны. Так смешанная манихейско-маркионитская доктрина проникла к балканским славянам и породила богомильство, вариант дуализма, весьма отличающийся от манихейского прототипа, укрепившегося в те же годы в Македонии. Вместо извечного противостояния света и мрака богомилы учили, что глава созданных Богом ангелов Сатаниил из гордости восстал и был низвергнут в воды, ибо суши еще не было. Сатаниил создал сушу и людей, но не мог их одушевить, для чего обратился к Богу, обещая стать послушным. Бог вдунул в людей душу, и тогда Сатаниил его надул и сделал Каина. Бог в ответ на это отрыгнул Иисуса, бесплотного духа, для руководства ангелами, тоже бесплотными. Иисус вошел в одно ухо Марии, вышел через другое и обрел форму человека, оставаясь призрачным. Ангелы Сатаниила скрутили, отняли у него суффикс «ил», в котором таилась сила, разумеется, мистическая, и загнали его в ад. Теперь он не Сатаниил, а сатана. А Иисус вернулся в чрево Отца, покинув материальный, созданный Сатаниилом мир. Вывод из концепции был прост: бей византийцев. Как видно из описания, разница во взглядах у манихеев, маркионитов, богомилов и провансальских катаров была больше, нежели у католиков и православных. Однако дуалисты имели единую организацию из 16 церквей, тесно связанных друг с другом. Сходство их было сильнее различий, несмотря на то, что основой его было отрицание. В отрицании была их сила, но также и слабость. Отрицание помогало им побеждать, но не давало победить. Катары. Западная Европа несколько позже, чем Передний Восток, испытала все последствия механического смешения этносов. Подлинная химера образовалась в Лангедоке, захватив на западе Тулузу, а на востоке Северную Италию. Беда была в том, что великий караванный путь, начинавшийся в Китае и шедший по бескрайним безлюдным степям, доходил до богатого, обильного всеми продуктами Лиона, затем до величественной Тулузы и заканчивался в мусульманской Испании, в Кордове. А с международной торговлей всегда связано разнообразие людей и идей, не способных слиться друг с другом. Зато в теле такой химеры часто прорастают, как паразиты, жизнеотрицающие системы, примеры которых мы уже видели. Дуалистическое учение катаров проникло в Лангедок с Балканского полуострова, где смешались уже знакомые нам павликиане, богомилы и манихеи. Катаров французы называли альбигойцами, ибо одним из их центров был город Альби. Распространенное мнение, что племенная религиозность Средневековья породила католический фанатизм, от которого запылали костры Первой инквизиции, вполне ошибочно. К концу XI века духовное и светское общество Европы находилось в полном нравственном падении. Многие священники были безграмотны, прелаты получали назначение благодаря родственным связям. Богословская мысль была задавлена буквальными толкованиями Библии, соответствовавшими уровню невежественных теологов, а духовная жизнь была скована уставами клюнийских монахов, настойчиво подменявших вольномыслие добронравием. В ту эпоху все энергичные натуры делались или мистиками, или развратниками. А энергичных пассионарных людей во Франции было много больше, чем требовалось для повседневной жизни. Поэтому-то их и старались сплавить в Палестину, освобождать гроб Господень от мусульман с надеждой, что они не вернутся.
Но ехали на восток не все. Многие искали разгадок бытия, не покидая родных городов, потому что восточная мудрость сама текла на запад. Она несла ответ на самый больной вопрос теологии. Бог, создавший мир, благ. Откуда же появилось зло и сатана? Принятая в католичестве легенда о восстании обуянного гордыней ангела не удовлетворяла пытливые умы. Бог всеведущий, всемогущ, значит, он должен был предусмотреть это восстание и подавить его. А раз он этого не сделал, то он повинен во всех последствиях и, следовательно, является источником зла. Логично, но абсурдно. Значит, что-то не так. На это отвечали приходившие с Востока манихеи. Зло извечно — это материя, оживленная духом, но обволокшая его собой. Зло мира — это мучение духа в тенетах материи. Следовательно, все материальное — источник зла. А раз так, то зло — это любые вещи, в том числе храмы и иконы, кресты и тела людей. И все это подлежит уничтожению. В чем же усматривали катары, альбегойцы и вообще все гностики-манихеи свою задачу? Они считали, что надо вырваться из этого страшного мира. Для этого мало умереть, так как смерть тела ведет к новому воплощению души, к новым мучениям. Надо вырваться из цепи перевоплощений, а для этого мало убить тело, нужно умертвить душу. Каким путем? Убив все свои желания. Аскетизм, полный аскетизм. Есть только постную пищу, но у них оливковое масло было хорошее, так что это было довольно вкусно. Рыбу можно есть, лягушек можно есть. Французы едят лягушек. Затем, конечно, никакой семьи, никакого брака. Надо изнурить свою плоть до такой степени, чтобы душа уже не захотела оставаться в этом мире. Тогда она в момент смерти воспарит к светлому Богу. Но плоть можно изнурять двумя способами: или аскетизмом, или неистовым развратом. В разврате она тоже изнуряется, и поэтому время от времени альбегойцы устраивали ночные оргии, обязательно в темноте, чтобы никто не знал, кто с кем изнуряет плоть. Это было обязательное условие, потому что если человек полюбил кого-то, то это уже привязанность. Привязанность к чему? К плотскому миру. Она его полюбила или он ее, значит, все. Они не могут стать совершенными и изъяться из мира. А если просто в публичном доме плоть изнурять, то это пожалуйста. По учению альбегойцев полезен сам по себе всякий акт изнурения плоти, ведущий к отвращению к жизни. Но без брака и воспитания детей. Потому что и дети, и любимая жена, и хороший муж — все они являются частями, составляющими этот мир, и, следовательно, соблазном дьявола, которого надо избегнуть. Мораль, естественно, упразднялась. Ведь если материя зло, то любое истребление ее благо, будь то убийство, ложь, предательство, все не имеет никакого значения. По отношению к предметам материального мира было все позволено. Но тут средневековый христианин сразу же задавал вопрос: а как же Христос, который был и человеком? Исцелял больных, одобрял веселье настолько, что превратил в Кане Галилейской воду в вино, защитил женщину, то есть не был противником живой материальной жизни. На это были подготовлены два ответа: явный для новообращенных и тайный для посвященных. Явно объяснялось, что Христос имел небесное эфирное тело, когда вселился в Марию. Он вышел из нее столь же чуждым материи, каким был прежде. Он не имел надобности ни в чем земном, и если он, видимо, ел и пил, то делал это для людей, чтобы не заподозрить себя перед сатаной, который искал случай погубить Избавителя. Однако для верных, так назывались члены общины, предлагалось другое объяснение. Христос — творение демона,
Он пришел в мир, чтобы обмануть людей и помешать их спасению. Настоящий же не приходил, а жил в особом мире, в небесном Иерусалиме. Довольно деталей. Нет и не может быть сомнений в том, что манихейское альбегойство не ересь, а просто антихристианство, и что оно дальше от христианства, нежели ислам и даже теистический буддизм. Однако, если перейти от теологии к истории культуры, то вывод будет иным. Бог и дьявол в манихейской концепции сохранились, но поменялись местами. Именно поэтому новое исповедание имело в XII веке такой грандиозный успех. Экзотичной была сама концепция, а детали ее привычны, и замена плюса на минус для восприятия богоискателей оказалась легка. Следовательно, в смене знака мог найти выражение любой протест, любое неприятие действительности, в самом деле весьма непривлекательной. Кроме того, любое манихейское учение распадалось на множество направлений, мироощущений, мировоззрений и степеней концентрации, чему способствовали в равной мере пассионарность новообращенных, позволявшая им не бояться костра, и оправдание лжи, с помощью которой они не только спасали себя, но и наносили своим противникам неотразимые губительные удары. Конечно, далеко не все в Западной Европе понимали сложную догматику манихейства, да многие и не стремились к этому. Им было достаточно осознать, что сатана для них не враг, а владыка и помощник в затеваемых ими преступлениях. Тайно исповедовал это учение император Генрих IV, враг папы Григория VII, а простодушный Ричард Львиное Сердце откровенно заявил, что все члены дома Плантагенетов пришли от дьявола и вернутся к дьяволу. Этим заявлением он оправдал все совершенные им преступления и предательства, по крайней мере, так считал он сам. И ведь эту доктрину, упразднявшую совесть, исповедовали в XII веке не только короли, но и священники, ткачи, рыцари, крестьяне, нищие, ученые законоведы и безграмотные бродячие монахи, причем большинство из них не отдавали себе отчета в значении своих умонастроений. Эти последние легко переходили из одного стана в другой, потому что от них не требовалось формального отречения от догматов своей веры. Основная часть этого умонастроения, община катаров, имела строгую дисциплину, трехстепенную иерархию и ни на какие компромиссы не шла. Проповедь совершенных во Франции и даже в Италии так наэлектризовала массы, что подчас даже папа боялся покинуть укрепленный замок, чтобы на городских улицах не подвергнуться оскорблениям возбужденной толпы, среди которой были и рыцари, тем более что феодалы отказывались ее усмирять. Может возникнуть ложное мнение, что католики были лучше, честнее, добрее, благороднее катаров, альбегойцев. Оно столь же неверно, как и обратное. Люди остаются самими собою, какие бы этические доктрины им не проповедовались. Да и почему концепция, что можно купить отпущение грехов за деньги, пожертвованные на крестовый поход, лучше, чем призыв к борьбе с материальным миром? Учение католиков было столь же логично, только с иной доминантой. Католики утверждали, что мир должен быть сохранен и что жизнь как таковая не должна пресекаться. И во имя этого они очень много убивали. Казалось бы, парадокс? Нет, не парадокс. Для того, чтобы жизнь поддерживалась, согласно диалектике природы, смерть так же необходима, как и жизнь, потому что после смерти идет восстановление. А альбегойцы, отрицая жизнь и стремясь к ее уничтожению, делали очень хитрую вещь. Они отказывались убивать все живые существа с теплой кровью. Поэтому выяснить, кто альбегоец, кто не альбегоец, было очень легко. Велели человеку зарезать курицу. Если он отказывался, то его и тащили на костер. Вы скажете, что альбегойцы лучше католиков. Они ведь такие гуманные, что даже курицу не убьют. Но ведь если бы кур не стали резать и кушать, то их бы не стали и разводить, и куры исчезли бы совсем как вид.
Только благодаря смене жизни и смерти поддерживаются биосферные процессы. Альбигойцы это понимали, они стремились к смерти полной, окончательной, без возрождения. А представим себе, что все люди последовали бы учению альбигойцев. Жизнь прекратилась бы в одном поколении. Вот потому-то там, где последователи антисистемы захватывали власть, они отказывались от антисистемных принципов. Не отвергая их официально, они превращали захваченную ими страну в заурядное феодальное государство. Зиндики, исмаилиты. Совсем рядом с двумя уже описанными суперэтносами по другую сторону Средиземного моря находился третий суперэтнос, известный также по конфессиональному признаку мусульманский. Возник он в начале VII века и, следовательно, был моложе византийского и старше романо-германского. Однако жизнь его протекала столь напряженно, что состарила его преждевременно. Грандиозные победы арабов на Востоке и Западе расширили границы халифата до Памира и Пиренеев. Множество племен и народов было включено в халифат и обращено в ислам. Так создался мусульманский суперэтнос. Негативная антисистема здесь имела оригинальные формы, но несла ту же самую губительную функцию. И если провансальские катары и болгарские богомилы были явлением импортным, то арабы, завоевавшие Сирию и Иран, получили в качестве подданных маздакитов Азербайджана, огнепоклонников Хорасана, буддистов Средней Азии, манихеев Месопотамии и гностиков Сирии. Все эти учения, весьма различные между собою, пылали одинаковой ненавистью к поработителям-мусульманам и к вере ислама. Неоднократно вспыхивали восстания, беспощадно подавляемые халифами, до тех пор, пока не сложилась новая консорция, религиозная организация, поставившая себе целью борьбу против религии. Она вобрала в себя множество древних традиций и создала новую, оригинальную и неистребимую, ибо она потрясла мусульманский мир. Главными и общедоступными работами по вариантам исмаилизма являются Сиясет-наме, книга о правлении вазира XI столетия Низам аль-Мука, Москва-Ленинград, 1949 год. Беляев, мусульманское сектантство, Москва, 1957 год. Петрушевский, ислам в Иране, Ленинград, 1966 год. Бертельс, Насир и Хасров и исмаилизм, Москва, 1959 год. Мусульманское право, шариат, позволяло христианам и евреям за дополнительный налог спокойно исповедовать свои религии. Идолопоклонники подлежали обращению в ислам, что тоже было сносно. Но зиндикам, от персидского слова «зенд» — смысл, что было эквивалентом греческого «гнозис» — знание, представителям нигилистических учений грозила мучительная смерть. Следовательно, зиндики — это гностики, но в арабскую эпоху это название приобрело новый оттенок — колдуны. Против них была учреждена целая инквизиция, глава которой носил титул «палач зиндиков». Естественно, что при таких условиях свободная мысль была погребена в подполье и вышла из него преображенной до неузнаваемости во второй половине IX века. И даже основатель новой концепции известен, звали его Абдулла ибн Маймун, родом перс из Мидии, по профессии глазной врач. Умер в 874-875 году. Догматику и принципы нового учения можно лишь описать, но не сформулировать, так как основным его принципом была ложь. Сторонники новой доктрины называли даже себя в разных местах по-разному. Наиболее известные названия в Персии – исмаилиты, в Аравии – карматы. Цель же их была одна – во что бы то ни стало разрушить ислам, как катары стремились разрушить христианство. Видимая сторона учения была проста – безобразие этого мира исправит Махди, то есть спаситель человечества и восстановитель справедливости.
Эта проповедь почти всегда находит отклик в массах народа, особенно в тяжелые времена. А IX век был очень жестоким. Мятежи и отпадения эмиров, восстание племен на окраинах и рабов Зинджи в сердце страны, бесчинство наемных войск и произвол администрации, поражение в войнах с Византией и растущий фанатизм мулл – все это ложилось на плечи крестьян и городской бедноты, в том числе и образованных, но нищих персов и сирийцев. Горючего скопилось много. Надо было уметь поднести к нему факел. Свободная пропаганда любых идей была в халифате неосуществима, поэтому эмиссары доктрины выдавали себя за мусульман. Они толковали тексты Корана, попутно вызывая в собеседниках сомнения и намекая, что им что-то известно, но вот где истинный закон забыт, отчего все бедствия и проистекают, а вот если его восстановить, то... Но тут он как бы, спохватившись, замолкал, чем, конечно, разжигал любопытство. Собеседник, крайне заинтересованный, просит продолжать, но проповедник, опять-таки ссылаясь на Коран, берет с него клятву соблюдения молчания, а затем, как испытание доброй воли прозелита, сумму денег, сообразно средствам, на общее дело. Затем идет обучение новообращенного. Мир, в котором мы живем, плохой, потому что здесь всякие кадии, эмиры, муллы, халиф со своим войском угнетают и обижают бедных людей, у которых, однако, есть выход. Если они достигнут совершенства через участие в их общине, то попадут в антимир, где все будет наоборот. Там они сами будут обижать кадиев, эмиров и так далее. Такая незамысловатая, казалось бы, система нашла себе большое количество приверженцев. Так как здешний мир, в котором мы живем, очень многими считался плохим, то антимир, естественно, казался хорошим. Карматы, или, как их на Востоке называли, исмаилиты, должны были лгать всем. С шиитом он должен быть шиит, с суннитом — суннит, с евреем — еврей, с христианином — христианин, с язычником — язычник. Но только должен был помнить, что тайно подчинен своему пиру, старцу. Все мусульмане — враги, против которых дозволены ложь, предательство, убийство, насилие. И вступившему на путь, даже в первую степень, возврата нет, кроме как смерть. Община, исповедавшая и проповедовавшая это страшное учение, бывшее бесспорно мистическим и вместе с тем антирелигиозным, очень быстро завоевала твердые позиции в самых разных областях распадавшегося халифата. Никакого духовенства у них не было, но иерархия была очень строгая. Каждая община имела своих руководителей, которым подчинялась совершенно беспрекословно. На смерть они шли совершенно не дрогнув, потому что за мученическую смерть им гарантировалось место в антимире, где вечное блаженство. А чтобы они верили, что антимир действительно существует, что это не обман, им давали покурить гашиша, самый обыкновенный наркотик, и они его видели. Видения у них были такие красочные, что за них стоило погибнуть. И как только на фоне меркнущего заката на небе появлялась голубая звезда Зухра, планета Венера, исмаилиты проникали всюду и убивали ради убийства, сами оставаясь невидимыми. Ночь, символ тайны, была их стихией. Они заключали тайные сделки, тайно дружили с тамплиерами, тайно вступали в свое братство и, погибая под пытками, хранили тайну мотивов своих деяний. Наибольший успех имела карматская община Бахрейна, разорившая в 929 году Мекку. Карматы перебили паломников и похитили черный камень Каабы, который вернули лишь в 951 году. Губительными набегами карматы обескровили Сирию и Ирак. Им удалось овладеть даже Мультаном в Индии, где они варварски перебили население и разрушили дивные произведения искусства храм Адитьи. О политической истории карматов смотрите Мюллер «История ислама. Санкт-Петербург. 1895 год. Тома 2-3».
Не меньшее значение имело обращение в исмаилизм части берберов Атласа. Эти воинственные племена использовали проповедь псевдоислама для того, чтобы расправиться с завоевателями-арабами. Вождь восставших Убейдулла в 907 году короновался халифом, основав династию фатимидов, потомков дочери пророка и Али. Его потомкам удалось покорить Египет. Старец горы. Исмаилиты пытались также утвердиться в Иране и Средней Азии, но натолкнулись на противодействие тюрков, сначала Махмуда Газневи, а потом сельджукских султанов. Несмотря на понесенные поражения, исмаилиты в конце XII века держались в Иране и Сирии. Честолюбивый Хасан Саббах, чиновник канцелярии сельджукского султана Меликшаха, выгнанный за интриги, стал исмаилитским имамом. В 1090 году ему удалось овладеть горной крепостью Аламут в Дейлеме, и он стал называться «Старец горы», а позже исмаилиты приобрели десяток крепостей в горах Ливана и Антиливана. Однако не крепости были главной опорой этих фанатиков. Большая часть подданных старца горы жила в городах и селах, выдавая себя за мусульман или христиан. Мусульмане не считали их за единоверцев, и поэт XII века Усама ибн Мункыс в книге «Назидание» рассказывает, что во время осады его замка его мать увела свою дочь на балкон над пропастью, чтобы столкнуть девушку в бездну, лишь бы она не попала в плен к исмаилитам. Попытки уничтожить этот орден были всегда неудачны, ибо каждого вазира или эмира, неудобного для исмаилитов, подстерегал неотразимый кинжал явного убийцы, жертвовавшего жизнью по велению своего старца. Хасан Саббах не ощущал недостатка в искренних приверженцах. Так погиб в 1092 году вазир Низам аль-Мульк от кинжала Фидаина. Так в Испахане ложно слепой нищий, прося проводить его до дому, заманивал мусульман в засаду, где доверчивого добряка убивали. Но это были мелочи. Хасан нашел способ сломать не социальную, а этническую систему. Он направил своих убийц на самых талантливых и энергичных эмиров, место которых, естественно, занимали менее способные, а то и вовсе бездарные тупицы и себелюбцы. А эти последние, занимая низшие должности, способствовали действиям исмаилитов, ибо знали, что кинжал Фидаина откроет им путь на вершину власти. Такой целенаправленный геноцид за 50 лет превратил сельджукский султанат в бессистемное скопление небольших, но хищных княжеств, пожиравших друг друга, как пауки в банке. Наличие мощной антисистемы исмаилитов превратило борьбу христианства с исламом в трехстороннюю войну. Исмаилиты были врагами всех. Но, как все, они нуждались в друзьях и искали их где могли, даже среди христиан. Православные византийцы для исмаилитов не подходили. Греки так обожглись на былом попустительстве павликианам, развязавшим восстание в IX веке, что в XII веке предпочитали иметь дело с сельджуками, у которых можно было запросто выкупать и обменивать пленников. Зато крестоносцы за полвека растеряли первоначальный религиозный порыв и поддались обаянию роскоши и неги Востока. Война из грандиозного столкновения христианского и мусульманского миров превратилась в серию феодальных стычек, обычных для любой страны того времени. Исмаилиты держались в своих замках, пользуясь всеобщим беспорядком, и продавали услуги своих фидаинов феодалам, желавшим избавиться от того или иного соперника. Убийства приносили секте доход. Отрицательное мироощущение. А теперь остановим караван нашего внимания для того, чтобы поразмыслить над уже сделанными описаниями. Как легко было заметить, три большие суперэтнические системы сопровождались антисистемами, вернее, одной антисистемой, подобно тому, как тени разных людей различаются друг от друга не по внутреннему наполнению, которого у теней вообще нет, а лишь по контурам. Как уже было показано, провансальские катары
болгарские богомилы, малоазиатские павликиане, аравийские карматы, берберийские и иранские исмаилиты, имея множество этнографических и догматических различий, обладали одной общей чертой – неприятием действительности, то есть метафизическим нигилизмом. Эта их особенность так бросалась в глаза всем исследователям, что возник соблазн усмотреть в ней проявление классовой борьбы, которая в эпоху расцвета феодализма безусловно имела место. Однако это завлекательное упрощение при переходе на почву фактов наталкивается на непреодолимые затруднения. Каково было поведение самих еретиков? Феодалов они, конечно, убивали, но столь же беспощадно они расправлялись с крестьянами, отнимая их достояние и продавая их жен и детей в рабство. Социальный состав манихейских и исмаилитских общин был крайне пестрым. В их числе были попы-растриги, нищие ремесленники и богатые купцы, крестьяне и бродяги, искатели приключений и, наконец, профессиональные воины, то есть феодалы, без которых длительная и удачная война была в те времена невозможна. В войске должны были быть люди, умеющие построить воинов в боевой порядок, укрепить замок, организовать осаду. А в X-XIII веках это умели только феодалы. Когда же исмаилитам удавалось одержать победу и захватить страну, например, Египет, то они отнюдь не меняли социального строя. Просто вожди исмаилитов становились на место суннитских эмиров и также собирали подати с феллахов и пошлины с купцов. А превратившись в феодалов, они стали проводить религиозные преследования не хуже, чем сунниты. В 1210 году старцы горы в Аламуте жгли еретические, по их мнению, книги. Фатимидский халиф Хаким повелел христианам носить на одежде кресты, а евреям – бубенчики. Мусульманам было разрешено торговать на базаре только ночью, а собак, обнаруженных на улицах, было велено убивать. И даже карматы Бахрейна, учредившие республику, казалось бы, свободную от феодальных институтов, сочетали социальное равенство членов своей общины с государственным рабовладением. Как отметил востоковед Беляев в книге «Мусульманское сектантство», напряженная борьба, которую вели карматы против халифата и суннитского ислама, приняла с самого начала характер и форму сектантского движения. Поэтому карматы, будучи нетерпимыми фанатиками, направляли свое оружие не только против суннитского халифата и его правителей, но и против всех тех, кто не воспринимал их учения и не входил в их организацию. Нападения карматских вооруженных отрядов на мирных городских и сельских жителей сопровождались убийствами, грабежами и насилиями. Уцелевших карматы брали в плен, обращали в рабство и продавали на своих оживленных рынках наравне с другой добычей. Естественно, что этот стереотип поведения оттолкнул от карматов широкие слои крестьян, горожан и даже бедуинов, которые были всегда готовы пограбить под любыми знаменами, но считали излишним убивать женщин и детей. Ну, какая тут классовая борьба? Но, может быть, это все клевета врагов свободной мысли на вольнодумцев, осуждавших правителей за произвол, а духовенство за невежество. Допустим. Но почему тогда эти клеветники не возражали на критику своих порядков? Негативная сторона еретических учений не оспаривалась, а позитивной французы и персы, греки и китайцы отзывались единодушно, причем явно без сговора. Но выслушаем и другую сторону знаменитого поэта и идеолога исмаилизма Насир-и Хосрова. Мыслитель считал, что если убивать змеи для нас обязательно по согласному мнению людей, то убивать неверных для нас обязательно по приказу Бога Всевышнего, и неверный более змея, чем змея. Высшая цель его веры – постижение людьми сокровенного знания и достижение ангелоподобия. Средство достижения – установление власти фатимидов, которые он мыслит следующим образом. Узнавши, что заняли Мекку потомки Фатимы, жар в теле и радость на сердце почувствуем мы. Прибудут одетые в белое Божьи войска, белый цвет фатимидов.
Месть Бога над полчищем черных, надеюсь, близка. Черный цвет аббасидов. Пусть саблею солнце из рода пророка взмахнет. Пророк Мустансир, халиф Египта Фатимид. 1036-1094 годы. Чтоб вымер потомков Аббаса безжалостный род, чтоб стала земля белокрасную, словно хулла. Плащи бедуинов, белые с красными полосами. И истинной вере дошла до Багдада хвала. Обитель пророка, его золотые слова, а только наследник имеет на царство права. Подразумевается происхождение Мустансира от Али Фатьмы, дочери пророка Мухаммеда. Но на самом деле родоначальником фатимидов был Убейдулла, пасынок Абдуллы ибн Маймуна, еврей, обращенный в исмаилизм. И если на западе солнце взошло, имеются в виду успехи войск Мустансира, не страшись из тьмы подземелий поднять свою голову ввысь. Перевод Льва Николаевича Гумилева. Стихи недвусмысленны. Это призыв к религиозной войне без какой бы то ни было социальной программы. Следовательно, движение исмаилитов не было классовым, равно как и движение катаров, богомилов и павликиан. Последние три течения отличались от исмаилитства лишь тем, что не достигли политических успехов, после которых их перерождение в феодальное государство было бы неизбежно. Ограниченность отрицания. Как мы должны расценивать все сказанное выше с точки зрения географии? Казалось бы, фантасмагория какая-то, причем тут география? Очень причем. Мироощущение альбегойцев, манихеев, павликиан в Византии, исмаилитов и прочих – это система негативной экологии. Не любя мир, манихеи не собирались его хранить, наоборот, они стремились к уничтожению всего живого, всего прекрасного. Вместо любовной привязанности к миру и к людям, они культивировали отвращение и ненависть. Должна была стать уничтоженной вся жизнь и биосфера там, где возобладала бы эта система. Но, к счастью, у манихеев возможности были ограничены. Победить до конца, реализовать свою идею целиком они не могли принципиально. В самом деле, если бы манихеи достигли полной победы, то для удержания ее им пришлось бы отказаться от разрушения плоти и материи, то есть приступить тот самый принцип, ради которого они стремились к победе. Совершив эту измену самим себе, они должны были бы установить систему взаимоотношений с соседями и с ландшафтами, среди которых они жили, то есть тот самый феодальный порядок, который был естественным при тогдашнем уровне техники и культуры. Следовательно, они перестали бы быть самими собой, а превратились бы в собственную противоположность. Но это положение было исключено необратимостью эволюции. Став на позицию проклятия жизни и приняв за канон ненависть к миру, нельзя исключить из этого собственное тело. Поэтому манихеи первым делом уничтожали свои собственные тела и не оставляли потомства, так что этим все и кончилось. Полного уничтожения биосферы в тех местах, где манихеи побеждали, не происходило. И тем не менее, это их отрицательное отношение ко всему живому явилось лозунгом для могучего еретического движения, которое охватило весь Балканский полуостров, большую часть Малой Азии, Северную Италию, Южную Францию и привело к неисчислимым жертвам.